Добрый день, меня зовут боченко Александр, я снова с вами. Сегодня я хотел бы с вами поговорить о краске, которые идут во влажные помещения. Данные лакокрасочные продукции должны обладать на высшей степени влажного стирания, а также бактерицидно фунгицидными добавками против мха, грибка и плесени. Мы, компания Элемент, представлены такой краской, как ванна и кухне, которая идет во влажные помещения. Данный вид лакокрасочного продукта наносится на подготовленную подложку, которая предварительно обработана грунтом антисептиком, грунтом глубокого проникновения. Продукт наносится в два слоя при температуре плюс 5, плюс 30 градусов. Идеальная температура нанесения 20 градусов при относительной влажности 60%. Данный вид продукта обладает наивысшей степенью стирания, а также добавками, которые воспрепятствуют появлению мха, грибка и плесени.